в какой-то момент в Украине начало такое быть ощущение, что сворачивается вот пространство и время, и у нас, у наших детей просто, ладно мы, у наших детей вот просто нет будущего в этой стране. То есть создалась такая вот удушливая кислотная среда, в которой все давилось, все уничтожалось, все пилилось. И, в общем-то, перед Евромайданом да, были какие-то Евродевка, был Мовный Майдан, был Гостиный двор. Но вот тогда еще вот почему оно не стало искрой, который, от которой все вспыхнуло. Потому что все равно была еще надежда, что это вот еще ну, какие-то такие локальные проблемы, что все равно вот будет там что-то и будущее будет. А э, вот не подписание этой Евроассоциации Януковичем. То есть вопрос был не в Европе, это был вот какое-то время Че, которое вот все просто поняли, что все, будущего не будет, мы будем скатываться в прошлое, мы вот в этом всем болоте и останемся. Прежде всего, это страна счастливых, счастливых людей, э, которые имеют возможность здесь самореализовываться, э, в которых комфортная среда для существования, страна, в которой э, в которую хотелось бы приезжать, хотелось бы возвращаться, э, страна, в которую ехали бы со всего мира, э, ехали бы, наверное, учиться чему-то, э, учиться каким-то прежде всего человеческим отношениям возможно, работать бы приезжали, да, как центр какого-то там, вот, образно говоря, русского мира, только в том изначальном э, понимании, да, там, нашей Казачины, Киевской Руси. То есть, возможно, это будет центр притяжения для всей Восточной Европы, для бывшей России, который мы не сомневаемся на развалится и не будет уже никогда такой.